что э, музыкальное оформление было преднамеренно сделано таким образом. Почему? Чтобы немножечко, понимаете, сбить стереотип. Стереотип украинского кино, которое должно обязательно быть оформлено украинской музыкой. Да. Это, э, ну, это мое было видение, мое представление и мое желание, поэтому вот я, я рискну. Дякуємо пане Назаре, за запитання. Будь ласка, ще запитання. Не соромтеся, запитуйте, тут ж є студенти. Ми працювали справді не по 12, а по 16 годин, 18. Це була дуже напружена робота, але менше з тим. Це було з одного боку важко, а з другого боку щастя. Але я хочу сказати: знаєте про що? Про вас? Тому що ви, ваші очі. Серцебиття це найдорожче, що є для нас, коли ми вам показуємо якийсь результат. Якщо це хоч трошки затронуло, зачепило і вас, вам дяка велика. Им только рада если там наверху это услышат мы это готовы главное чтобы было финансировать в этой стране самая большая проблема что э, все хотят иметь э, большой хороший результат на экране и при этом вложить минимум денег понимаете вот когда придет осмысление того что кино не может быть дешевым продуктом тогда мы будем получать качественное кино еще лучше, который сможет конкурировать наравне, наравне с Голливудским. Потому что у нас творческий потенциал в Украине и э, э, людские ресурсы, э, актерский состав. Все это позволяет делать. Ну вот. вот. <связывая> Я боялся этого вопроса. Э, наш э, бюджет составлял э, чуть больше 10 миллионов гривен, к сожалению. Это, по моим оценкам, где-то порядка 750 тысяч долларов. То есть это, вы понимаете, для такого кино, ну, будем говорить, это, понимаете, получить такой результат, который мы получили при вот, при тех возможностях финансовых, да, для нас, в общем-то, для, для лично для нас уже как-то результат. И, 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 каково нам вообще даже конкурировать с Голливудом, да, когда многомиллионные бюджеты. Нет, нет, все частные деньги. Ни копейки государственных денег. Ни копейки. Да, Понятно. оператор должен был сегодня приехать с нами, но случилось так, что он преподает в университете, и он, мы обязательно передадим ваши слова, потому что это действительно один из лучших операторов сегодня в Украине. Он просто делает потрясающий кадр. Пожалуйста. Спасибо вам. Полноочимаем вас сейчас заданная. Так, пожалуйста. Версия. Но дело в том, что когда мы получили материал, я пошел на небольшую хитрость. Я предложил продюсеру, говорю, а давайте-ка я смонтирую вам для, не знаю, для фестиваля, возможно, там или чего-то полнометражную версию двухчасовую. Ну, ну давай смонтировали двухчасовую версию. Когда она была готова, его вызвали на просмотр, на сдачу фильма. Я ему позвонил, говорю: а "Вы знаете, тут вот как бы прокачек хочет прийти посмотреть. Можно ли его пригласить? Он не будет Это все было немножко, как, потому что я не знаю, как бы он решился бы или нет, потому что все его предыдущие работы, в принципе, были как телевизионные проекты. Конечно, не хватает, возможно, там каких-то кадров, но тем не менее кино получилось эмоциональным, настроенческим. И почему хотелось его вывести в прокат на экраны? Потому что молодежь сегодня телевизор смотрит мало. Молодежь ходит больше в кинотеатр. И очень хотелось, чтобы им рассказать нашу историю. Поэтому я думаю, где-то вот после Нового года вы имеете, будете иметь возможность посмотреть четырехсерийную версию на каком-то из каналов центральных. Она больше, более развернутая, да? Там есть и побольше рассказывается о Ганне, побольше там о молодых наших, так скажем, персонажей, которые там. Потому что когда был монтаж, приходилось, конечно, жертвовать не самыми главными актерами да, резать, заниматься самокастрацией. Режиссер, он меня провели и говорит, сейчас ты встретишься с Богданом. И вышел в этот Богдан, и он меня так обнял и говорит, я тебя люблю. А что ему ответить? Я не знала, потому что у меня все... Отут... Вот и я не могла выдохнуть. О, это было самое тяжелое полюбить и отдать себя в процесс. Відпустити себе в процес. що Це правда, тому що бачу трошки розгублені очі, а дякувати Богу, що ми зібралися, і всіх можу сказати, дякую тобі, що ти зібрати команду, що в нас було якась доброзична.

Что у вас в городе есть потрясающий актер я очень рад что я открыл для себя сразу я когда виде... видеопробы смотрел я обратил на него сразу внимание но так получилось что сначала один день отработал другой актер в этой роли но я уже был готов что я буду его менять и причина одна там тоже парень хорошо играет хороший актер но в кадре немножко фактура другая и вот стаса вызвал стас приехал и меня больше всего что подкупило, это его желание он как-то так сел скромный я говорю в кино хочешь заниматься хочу а вот это знаете когда у человека есть мотивация когда ты ее видишь вот желание всегда хочется да вот когда-то в свое время мне всегда хочется вот молодым дать первый толчок. И большая ответственность для режиссера, когда ты берешь молодых актеров, эта работа была для них не последней, а только первым шагом. Понимаете, это большая ответственность. Стас. Дякую вам за... ну, я... Скажи что-нибудь про меня. Молодим було важко, і чи важко нами. Я коли занурився в атмосферу, яка вже встигла народитись на знімальному майданчику, це було так, наче ну, як вхід в тепло. Не Холодну, де якийсь дискомфорт одразу, а якийсь такий вхід в робочу атмосферу. Так можна склало, що люди просто всі з любов'ю ставились до, до своєї справи, не відбували час. А, справді працювали над чимось, і це одразу підкупило і захопило те, що щось хороше народжується, і треба цьому просто відповідати. І звичайно було легко з вами. Тому що та, з такою підтримкою, яка це там. була... Завод-падруком. Так. І найважче, напевно, було в процесі це, так як ми знімали не по порядку, не так як в театрі. а Другої частини фільму, де я приходжу до батька, кажу, батько там вкрали всі гроші зі скрабниці. Це була моя найперша сцена. Я ще не хвилювався, бо моя і перша репліка була. Я кажу: ну чому ж Богдан перше не скаже, а я б йому відповів, буде вже було б було б якось легше. Але с, такі от прості дії, як режисер і оператор, підказують стан сюди, десь тут перейдеш сюди і тут, скажеш фразу, і вони прості дії, які легко виконути. По суті, вони тебе втягнули в робочий процес. І вже далі ставало ще далі легше і легше. І просто була гарна атмосфера. І я ще хотів би подякувати мамі. вона тут. <праць> Ми, в Києві бачили маму Наталки, маму влада. Ми, тобто, це для батьків певно це дуже велика подія, може навіть більше, ніж для нас. Это мы можем пока что оценить, И но... про тата не забудь! Да, про тату! Тату тоже, тату. Завдяки режиссеру. Він, uh, знаете, коль мы уже затронули эту тему, да, uh, я изначально, честно говоря, и не планировал Лада брать на эту роль, uh, потому что он учился уже на пятом курсе uh, на актерском. Но ну, как-то мне казалось, что он еще не готов. серьезнее, там, чтобы понимать э, характер своего героя. Сначала был утвержден, опять же другой актер на эту роль. Но получилось так, что буквально за неделю до съемок э, актер, который приезжал, это Шинин, э, который его пришел и говорит, ребята, за, за любые деньги в таком фильме, я да бесплатно я готов. Потом он уходит, на следующий день звонит его агент и называет сумму, которую у нас просто через падает не можем говорим мы не мы предлагаем когда говорят нет значит нет у меня естественно паника и вызываю его на пробы сначала одеваем смотрю фактура есть высокий крепкий вроде бы хорошо так смотрится а теперь а потом когда его еще покрыли на нос прицепили чуб у нас был такой очень да. <свят> у нас был такой смешной случай, достаточно комический, когда мы снимали сцену казни Черкаса, там, где Влад выходит и стреляет нападавшего, да, помните, да? пистолет выхватывает и стреляет. И мы переставляли свет, оператор там готовил кадр, я говорю, ребята, у вас пока есть там 15 минут покурить, они разошлись все, оператор говорит, я готов ассистенту по актерам. Ассистенту по актерам срочно всех актеров на площадку. Забежал Костя, под... сигареты быстро через площадку пробежал, присел. роль входит. Появляется Влад. Медленно. В роли. И мы все так провели его взглядом, не спеша. Он уже стал, он уже как-то готовился не знаю, вот в жизни э, совершенно другой, правда? Э, э, вот, э, вот, есть такая группа актеров, которые, когда их одеваешь, да, вот они как-то себя ведут, э, соответственно, как бы одежда диктует поведение. Вот да? Влад только одевался, он становился, становился таким зажлюкой, таким серьезным, все. Thank только... да? Розказати, uh, Валерій згадав за смішні випадки на майданчику. Ну з того, що я пам'ятаю, то це був медний випадок, коли Богдан заскакує на коня, каже: Коня мені, там, де от так, як їхати, стратити, стратити Галину, стратити Галину. І він каже: Ти може! Я маю підбігти до нього і подати шаблю, просто шаблю. А я біля палатки стою, бодан на коні знімають уже, я підбігаю до нього, а кінь бачить, що до нього біжить. З палкою хтось. Да. І починають держати. Ні, він не те, що він почав тікати. Я з цієї шаблі за ним Ну там вирішив, що перекинути. Хтось підказав, просто перекинь, я перекинув. Щоб не пугалося кормів. І ще був смішний випадок. Бачите, тут не було в телезійній версії. Ми з Богданом грали епізод, де я кажу, якщо ти не вб'єш, я сам це зроблю перед палаткою. І він має зайти в палатку до Галини, а я маю син дитин піти від А Але ми не бачимо, так ми саплями скліщились, і ми починаємо так іти. Ми, я ті саблі виїжджаю, обидві, обидві саблі так виїжджають. А ще класний був. Там от знімали, де коні скачуть так далеко. Нам по раці передвали. Розвертайтеся всім за ваном і повертайтесь на камеру, просто щоб зняти їх коней. І кажуть, ти тримаєшся біля Богдана в кадрі поруч. Скачете, за вами весь загін. Ну я туди. І щось перший за мною весь загін, а Богдан позаду. Я думав, що отак всі отак і розвернуться. А вони розвернулись на місці. Богдан перший, за ним загін, а я позаду. А я ж пам'ятаю, що в кадрі. і вже почався голов. Я так по бокій, з збоку так і всі обоня, гоня, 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 а... Причому чом без коня. <соценно> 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 я, ну, я, так, <соценно> так. Ні, а мій кінь злякався такого бігу і десь дьорнувся. і я просто, от як знаєте, як в цирку так ногою ну, під живіт, отак. на так за и так в таком положении пронесся перед камерой. Так что, стоп, стоп, что сталось? ну просто так З то трюком. У нас было, кстати, вот оператор сегодня Володя потрясающий оператор. Был у нас у нас любитель свет выставлять. минут сорок так отсюда подсветить, отсюда еще, еще чуть сцену в палатке вот как раз в тот момент, когда прино, приносят есть эпизод о том, что Гелена опять изменила, что вот деньги ему Тимош приносит, переставляли свет на укрупнение, а я сижу за монитором жду, пока это же все, А ребята осветили только мимо меня раз пробежали с машины принесли какие-то приборы, пять минуты две три опять раз убежали и вот так постоянно туда сюда туда пустые и приборы только заносят в эту палатку заносят в эту Можна занести. Тут святитель проходить мене і кидає незначатку фразу: Давайте знімаємо, не уже ставить нічого. Це дуже добре. Ну, ми вважаємо, щоб ви багато дуже знімали. На жаль, у нас час покажений, <говори> тому що буквально за кілька хвилин сеанс інше буде починатися. Панове, ми дякуємо, що ви заповнили залу. Ми... Спасибо вам. Одну секунду, так. Я, а так, я скажу так, мне бы очень хотелось, чтобы этот фильм посмотрел Петр Алексеевич. Чтобы он не боялся принимать решения, чтобы он был таким же смелым и умел отвечать, не боялся отвечать за свои поступки, за принятые решения. Ну что, еще раз дякуем. На жаль, ну правда, не имеем часу. Потом. Мы дякуем, что вы пришли. Приходите на украинский кино. Читайте Спасибо вам. Спасибо вам.